Кашель появляется при заболеваниях дыхательных путей и горла. Он бывает довольно интенсивным и приводит часто к появлению головной боли, нарушению сна, осиплости голоса. Помогут уменьшить этот симптом чесночные ингаляции. В кастрюлю надо залить 300 мл воды, поставить ее подогреваться. Когда вода закипит, положить в нее 6 мелко нарезанных зубчиков чеснока, накрыть крышкой и уменьшить огонь. Поддержать на слабом огне под крышкой 5 минут. Снять крышку и положить в раствор чайную ложку питьевой соды. Дать немного остыть, чтобы пар не обжигал. Дышать над кастрюлей, накрывшись легким одеялом. Поочередно делать вдохи и выдохи через нос и через рот. Закончить процедуру, когда вода остынет и перестанет идти пар. После ингаляции вытереть насухо вспотевшее лицо и лечь в кровать.